Друзья, всем привет! Сегодня мы в жилом комплексе Шереметьевский. Демонтажные работы идут в самом разгаре. Здесь был выполнен ремонт от застройщика ПИК, но наш клиент пожелал сделать полный демонтаж и сделать ремонт заново по нашему дизайн-проекту. Мы демонтировали все чистовое покрытие, демонтировали перегородки, снимаем штукатурку со стен от застройщика, демонтируем стяжку вот при помощи больших перфораторов. Стяжка у нас порядка 5-6 сантиметров. Все это убираем, чтобы сделать новую, максимально ровную и прочную стяжку.